Американський письменник та журналіст Амброз Бірс сказав, що краса це сила, за допомогою якої жінка зачаровує коханця та тримає в страху чоловіка. Кожна жінка прагне бути красивою і привабливою, мати ніжну, м'яку шкіру без грубого та жорсткого волосся. Сучасні косметологічні технології дозволяють кожному позбавитись від цієї проблеми раз і назавжди, майже безболісно і комфортно за допомогою лазерної епіляції. Епіляція є однією з ключових процедур в косметології на сьогодні. Упродовж віків жінки використовували різні методи позбавлення від небажаного волосся, але жоден з них не вирішував цю проблему так радикально. Лазерна епіляція в косметології дозволяє зробити рішучий крок до бездоганної краси. Отже, як ви вже здогадались, темою сьогоднішньої передачі Секрети краси є лазерна епіляція. Отже, знайомтесь ближче. Анна, бакалавр за освітою, закінчила Житомирський інститут медсестринства. Більше двох років Анна працює в одному з житомирських салонів, де надає послуги косметолога, масажиста, володіє різними техніками масажу, робить воскову депіляцію та лазерну епіляцію. Паралельно Анна підвищує кваліфікацію своїх умінь і навичок, бере участь у різних конкурсах, за що неодноразово була нагороджена дипломами, грамотами та подяками. І сьогодні глядачам нашого каналу Анна розповість більше про процедуру лазерної епіляції. Що являє собою лазерна епіляція? Лазерная эпиляция – это световой метод удаления волос. Волосы удаляются посредством селективного фототермолиза. Это реакция, при которой световая энергия преобразуется в тепловую энергию. У чем особливость лазерной эпиляции? Главной особенностью лазерной эпиляции является то, что она удаляет волосы навсегда и при этом не абсолютно без вреда для здоровья. Главным образом эффект от процедуры достигается благодаря тому, как я уже говорила, реакции фототермолиза, то есть при контакте с пигментом, который содержится в луковице волосяной, происходит тепловая реакция, и волос по сути сгорает, то есть это еще можно назвать реакцией микроожога. Этим мы достигаем длительного эффекта процедуры, так как волос уничтожается навсегда уже. Сколько процедур нужно пройти, чтобы получить бажаний результат? Ну, в принципе, для такого желательного и стойкого эффекта достаточно минимум 5 процедур. В среднем это, конечно, варьируется от 5 до 10 процедур. Ну, некоторым женщинам, если, конечно же, нормальный гормональный фон, нет никаких способствующих, способствующих то есть заболеваний, достаточно 5-6 процедур. В редких случаях, конечно, возрастает количество до 10. А в какой промежок нужно их делать? Ну, интервалы между процедурами, конечно, индивидуально мы подбираем в среднем между первой и второй процедурой примерно это полтора месяца. С каждой процедурой интервал увеличивается и доходит в конечном итоге до четырех месяцев. Таким образом, минимально ну, вот количество процедур в семь растягивается у нас более чем на год. Может, даже на два года растягиваться. Скажите, за допомогою однієї процедуры мы можем досягти какого то певного результата определенный результат, конечно, можно достичь благодаря одной процедуре, но это будет нестойкий эффект, то есть через некоторое время, именно через два, возможно, три месяца проснутся спящие луковицы и вы будете видеть такой эффект, ну, то есть по сути никакого эффекта видеть не будете, возможно, волосы будут тоньше и светлее, но о том, что это навсегда они удалились, конечно, речи идти уж еще не может. Какие противопоказания лазерной эпиляции? Противопоказания от лазерной эпиляции можно разделить на две группы. Это будут у нас постоянные противопоказания для проведения процедуры и временные противопоказания. Временные противопоказания это, например, наличие загара, свежего на коже, наличие герпетической инфекции в месте эпиляции. Также временными противопоказаниями будут кормление грудью и беременность. Если мы будем говорить о постоянных противопоказаниях, то есть это, конечно, будут уже такие хронические заболевания. В таких случаях может это и онкологические заболевания быть, заболевания кожи, это псориаз. А какие побочные эффекты может быть? Ну, такими отрицательными эффектами от проведения процедуры могут быть ожоги. Они встречаются очень редко и чаще всего это происходит на смуглой коже. То есть, если мы подбираем неправильно клиента, это клиенты с третьим, четвертым фототипом, в таком случае могут остаться ожоги на теле. Обычно они бесследно сходят, ну, через какое-то, конечно, время может лазерный промень вплывать на внутренние органы? Конечно нет. Лазерная эпиляция, как я уже говорила, безвредный метод. И длина волны... Проникает в кожу на 4 мм. То есть она достает только до волосяного фолликула и разрушает его. Ни до каких органов, то есть никакого вреда здоровью в целом мы нанести таким образом не можем. На каких частинах тела можно рубить лазерную эпиляцию? Лазерная апелляция, ну, в принципе, можно делать на любой части тела. Единственное, что надо, конечно, правильно подобрать, потому что бывают такие случаи, когда в определенной части тела, например, это чаще всего руки, очень тонкие пушковые волосы. Они не будут поддаваться эпиляции. Так, никаких противопоказаний, будь то лицо или конечности, туловище не, не может быть. Что имеет значение пора року, когда проводится эпиляция? Пора года значения абсолютно никакого не имеет для проведения процедуры. Единственное, что если речь идет о процедуре на лице, например, мы рекомендуем нашим клиентам пользоваться солнцезащитным кремом. То есть это SPF протекция, в зависимости от времени года, зимой это может быть SPF 30 достаточно, летом SPF 50 для Перед проведением процедуры мы можем использовать обезболивающее средства. Это средство на основе лидокаина, крем. Он наносится за 40 минут до проведения процедуры и накрывается пищевой пленкой. В принципе, в комплекте к этому крему идут такие наклеечки, которые мы можем накладывать. Но ну, это обязательное условие для проведения, так как лучше обезболивающий эффект будет. В нашем салоне мы используем диодный лазер. Он на данный момент является самым эффективным для удаления волос во всем мире. Его называют золотым стандартом удаления волос вообще вот для лазерной эпиляции. Эффективнее на данный момент ничего не придумали. Аппарат, еще одно его такое большое преимущество. То есть, если вы потрогаете, у него есть такая система охлаждения. Она постоянно поддерживает температуру 4 градуса. То есть на ощупь она очень холодная, так как мы уже говорили о том, что реакция микроожогов, одновременно аппарат охлаждает. Как вы подбираете мощность для каждого клиента? Ну, мощность, во-первых, начнем с того, что измеряются в джоулях. И для каждого клиента это, безусловно, индивидуальный подбор мощности. Для тех людей, у которых очень жесткие и темные волосы, мощность выставляется минимально. Ну, в среднем, если честно, я выставляю минимальную мощность в 28 джоулей и выше. Если очень светлые и пушковые волосы, то мы выставляем мощность значительно выше, это может быть и 50, ну, максимально вообще мы можем выставить 60 джоулей, минимально это 10. Отже, перше. Одягаемо захисни окуляры. Затим на місце епіляції наносимо гель-провідник на водяній основі. Обираємо правильну та потрібну потужність. На імпульсах не варто економити, адже жодного результату не буде. Кожну зону проходимо вздовж і поперек, аби не було пропусків. Витираємо гель провідник. На зону епіляції наносимо пантенол на 15-20 хвилин. Препарат, який сприяє загоєнню при пошкодженнях на шкірі. Все ж таки, які переваги епіляції? Ну, Основним преимуществом для лазерної епіляції ми називемо, конечно же, то, що ми можемо можем удалить волосы навсегда. Це абсолютно безпечна процедура. Ми можемо делать у в яке время года і в будь віці. Ну, В 14 років ми вже можемо можемо починати делать такі процедури.